сущей проблеме переезда, особенно актуально для украинских беженцев. Меня тут на днях спрашивали, я разговаривал с некоторыми людьми. Но, как мы знаем, к сожалению, количество беженцев с Украины, переехавших сейчас в Европу, в частности в Польшу, многие, пока что многие в Польшу, уже перевалило за 3-3,5 миллиона. Люди пытаются найти себе оптимальную, оптимальную страну, чтобы переждать войну, вернуться на родину. На каком-то этапе я хочу сегодня разъяснить по поводу Греции. Я в Греции живу уже 16 месяцев. Я не беженец, я не иммигрант, я не переехал сюда ни с России, ни с Украины, ни с, другую, ни с других бывших республик СНГ. Я израильский гражданин, уроженец Украины в свое время. Я здесь по работе, работаю на израильский рынок. Так что моя, моя ситуация в разы отличается от многих остальных людей, которые сюда переезжают. Начнем с плохого. Почему э, лучше не ехать в Грецию, особенно если есть возможности ехать в какие-то другие западноевропейские страны, э, там Германию, Францию, Британию, может даже есть, сейчас я слышал, есть возможность украинским бизнесам подавать, э, подавать на иммиграцию, статус беженца и иммиграцию в Канаду и так далее. Почему не Греция? Во-первых, экономика в Греции оставляет желать лучшего. с работой тут плохо, работы тут многим людям просто нет, безработица огромная даже среди местных греков, даже среди э, перееха, иммигрантов, беженцев, которые некоторые идут уже тоже годами. Э, э, те, которые все-таки как-то работают, я вижу людей, общаюсь с ними, причем это могут быть это выходцы, и, и это и русскоязычные, это разные и переселенцы там из Пакистана, Афганистана, Ирака, откуда угодно, то есть эти люди перебиваются какими-то временными подработками, то, что называется, на подхвате. И опять же, речь идет о, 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 о таких э, черных, тяжелых, грязных работах. Очень и очень много заняты тут, особенно выходцев там из Молдавии, из России, Украины сиделками, там при семьях обслуживают больных людей, пенсионеров, многие работают там какими-нибудь там официантами, продавщицами, но опять же, чтобы быть официантом-продавщицей, это как минимум надо выучить нормально местный греческий язык. И тут это очень важно, потому что все-таки мно, многие люди тут на английском не говорят, да и среди многих выходцев с Украины, я думаю, далеко не все свободно владеют английским языком, но в Греции на очень многих работах ты просто обе, обе, ты обязан владеть греческим языком. И... Вторая проблема это зарплаты. Уровень зарплат тут ниже плинтуса. И люди работающие вот на этих работах, что я перечислил, зарабатывают по 600-700, может быть 800 евро. И то, как я слышу, зачастую их нанимают по черному, чтобы не платить налоги, не платить разные соцстраховки и так далее. На эти 600-700 евро выжить тут очень сложно. Опять же, эти, эти низкие зарплаты, они не только у приезжих людей, они также и у очень многих греков. Я лично знаю очень много коренных, коренных греков, которые по очень долгому времени находятся безработными, ищут работу, находят. Разные там низкооплачиваемые работы. Ну, то, что есть, как говорится. И даже я знаю греков с высшим образованием, у которых уровень зарплат, ну, это даже стыдно говорить. Это там может быть там инженер, там программист или кто там получает 1000-1200 евро. Это вполне тут э, э, такое, что оно... Никого не удивишь, поэтому очень многие более-менее образованные греки отсюда уезжают работать там в Британию, в Швейцарию, куда угодно. И, в, ну, помимо того, как я сказал уже, разные грязные, неприятные работы, низкооплачиваемые, так еще их не так уж легко найти. Тем более при нынешней ситуации, что помимо э э мигрантов, которые двигаются с турецкой границы, с Ближнего Востока, э выходцы это Афганистан, Сирия, Ирак и, и так далее, сейчас еще начинают пребывать много вынужденных, много э беженцев с Украины. И поэтому, и поэтому это еще усугубляет даже даже возможность найти хоть какую-то работу, хоть за какие-то деньги. И как, я, как мне сказали, в отличие там, от Германии и других стран, э -э беженцам тут э -э пособия, ну почти что, почти что не полагается. Я что-то слышал, мне что-то говорили, оплачиваются, там что-то платится 100 евро на человека в месяц, но, но это, это как бы, это совсем, это совсем ничего, это, это даже месяц на это не покушать. Э, Каких-то там программ по там каких-то общежитий или такого я тоже не слышал. Есть разные вол... инициативы добровольцев, там волонтеров, которые там находят какие-то квартиры, помещения, расселяют людей, но это не, не госпрограммы, как, как, допустим, в той же Германии или еще в других западноевропейских странах. В плане медицинского обеспечения, Тут государственная система здравоохранения тут в Греции тоже оставляет желать лучшего. Очень многие люди, которые тут работают, ну, как я например, имеют от работы частную страховку и поэтому с государственными поликлиниками, к счастью, особо не сталкиваются. Для приезжих людей я не знаю, честно говоря, не знаю, как тут эта система со здравоохранением. Я знаю, что в Греции, чтобы получить госстраховку, надо устроиться на работу. Опять же, чтобы устроиться на работу, нужен какой-то легальный статус. Ну да, дают статус беженца. Ты даже если что-то найдешь, там какую-то работу, да, тебе дадут эту госстраховку. Но если человек, допустим, по состоянию здоровья вынужден там часто или не часто обращаться к врачам, ему нужны какие-то там процедуры там и так далее, э, то связываться тут с гос, с этой госмедсистемой, это далеко не самый лучший выбор, так как, во-первых, опять же, там тоже надо знать греческий, не все там от секретарш до врачей владеют английским. Отешеву а некоторые сталкивался, что владеют, но это э, совсем очень базисный такой английский, что если тебе там надо что-то им серьезно там объяснить направление, это, это очень проблематично. В общем, медицина государственная тут не очень. Ну и остается еще одна тоже большая проблема, которая, я думаю, она не менее существенная, чем вопрос там, проживания, работы, пособий и медицины. Это русскоязычное общество в Греции. Тут в Греции очень много русскоязычных, можно сказать, сотни тысяч. Я даже где-то читал оценки, даже чуть ли не пять или больше процентов. ...процентов населения в греции живет 10 миллионов человек так что вот 5 процентов это даже 5 процентов это огромное число это это речь идет о э, людей о, о советских э, греков греках их потомках э, там и членов их семей допустим их э, там жен мужей ну, как мы знаем, люди жили, поколения там смешивались. Вот многие эти рус... э, постсоветские греки еще даже начали переезжать и в советский период в Грецию. И потом в 80-е 90-е массой сюда перебрались. А они там жили и на Украине они жили, и в Грузии и так далее. Э, потом... Э, Вторая группа русскоязычных тут – это люди, которые начиная с 90-х из России, Украины, Узбекистана, откуда угодно переезжали э, работать, выходили там замуж, э, многие тут остались и живут тут по 20, по 30 уже лет, э, и все вместе, все вместе это составляет довольно большое количество. К сожалению, огромный процент этой публики, особенно этих русскоязычных греков и там, разных выходцев из России, и даже выходцев с Украины много, это просто ну, то, что называется ВАТА. Это люди, которые полностью поддерживают Путина полностью молятся на Россию, на российскую пропаганду, которые тут живут, как я сказал, по 20-30 по лет, ненавидят Грецию, ненавидят Запад. Они вообще всех ненавидят, ненавидят и там выходцев из других стран, других иммигрантов они тоже ненавидят. У них ко всем претензии. Эти люди ну, озлобленные, агрессивные, завистливые. В общем, лучше с ними общение вообще избегать. Я лично стараюсь тут больше общаться, ну, там, с выходцами там, из Европы, с местными греками, англоязычными, то есть с этой русской публикой. Очень-очень сложно найти нормальных, приличных, адекватных людей. В основном это, это, это тьма, это тьма, и ей и, и самое тут страшное, если человек сюда приезжает, допустим, беженец русскоязычный, не знает ни греческого, ни английского, ищет работу, то он будет очень много сталкиваться вот вот с вот этой вот жуткой просто жуткой э, публикой. Почему сталкиваться? Потому что эти люди, многие из этих, большинство из этих людей за свои 20-30 лет тут, они особо не поднялись, они остались вот на этих самых низких, грязных, малооплачиваемых работах. Это, может, и объясняет их вот эту агрессию, злобу на всех, на весь мир. Эти люди эти люди как бы, ну, клемят все вокруг, можете даже зайти, вот, поискать разные фейсбуки, разные русскоязычные группы, э, там, СМИ. СМИ тут русскоязычные, поголовно они пророссийские, пропутинские, антизападные, но ну, это просто копирка российской пропаганды официальной. В общем, в общем, с таким контингентом я никому не пожелаю иметь дело. Я, честно говоря, даже тут перестал, и вот как началась эта война, даже еще больше перестал общаться с этими, с этими людьми, даже перестал заходить в эти руки русскоязычные продуктовые магазины, если иногда что-то заходил, покупал, как-то так общался с, там с этими продавцами, людьми, то все, как бы. И я просто слушать их бред, это невозможно, и поэтому, и поэтому лучше, лучше сюда, лучше к ним не соваться, к этим людям. Гре многие коренные греки тоже не отличаются большим умом. Они тоже, тут такие есть пророссийские, пропутинские настроения. Греки, тут тоже такая есть культура, годами всех винить в своих проблемах, в своей экономике, в своей безалаберности. Всем им все должны, все перед ними виноваты, перед греками. И поэтому вот они с такой, с каким-то воодушевлением смотрят почему-то на Россию, на Путина, хотя никто из них никогда даже до войны особо не горел желанием туда переехать и там пожить, даже несмотря на греческие низкие доходы, Пожить на низкие российские зарплаты что-то вот, вот никто из них не хотел, также эти русскоязычные, которые тут ненавидят все вокруг, но почему-то никто из них обратно не, не возвращается к себе туда. Э, так что в этом плане. Да, в этом плане Греция, это не самый лучший вариант. Еще что я хочу подчеркнуть: следи этого русскоязычного контингента тут помимо просто ну люди неприятные еще они очень криминализированные тут большая доля там криминала каких-то там нечистых дел проворачивается опять же в греции есть коррупция она как я слышу в какие и даже в больших масштабах бывает особенно на рынке труда там и так далее и в этом замешаны, много замешано вот, вот этих вот русскоязычных людей и поэтому с ними связываться ими дело работать на них или с ними работать это это можно попасть в очень большие неприятности особенно женщинам. Так что, как бы, каждый решает для себя, то я уже 17 минут перечисляю негативное, положительное, что я могу сказать про Грецию, ну, положительное, это только сюда приезжать как турист, отдыхать, и если, вы, рабо... если у вас тут есть работа на какую-то международную фирму за приличную зарплату, тогда -да, -да да да это не может не... И если у вас есть возможность общаться не только с русскоязычными. А по всем остальным пунктам, как я уже тут 17 минут перечисляю, лучше, конечно, пытаться ехать и в какие-то другие страны. На этом все. Если будут вопросы, пишите в комментах. До свидания.